Газовый камин в гараж. Как это сделал я? Купил обогреватель газовый инфракрасный на 4,5 киловатта. Баллу. Расход газа 327 грамм в час. Обычный газовый баллон. Также установил тут защиту из металла, чтобы баллон не перегревался от камина. Сварил тут такую рамку металлическую. Внутри кирпичей идут шпильки, которые стягивают ее, чтобы камин не развалился. Также для более эффективной циркуляции воздуха в гараже стоит такой небольшой вентилятор. Так, сегодня у нас на улице минус 15. Буквально вот за полчаса в гараже уже плюс 5. Баллона хватает примерно, как жечь. Лично мне примерно на месяц хватает одной заправки. Вот. Всем пока.